Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp. Также у меня есть различные ритуалы. Есть чистка плюс защита. Есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Также есть ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Придет ваш мужчина по судьбе, я работаю с высшими энергиями. Далее есть ритуал на на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий, все 4 стихии в каждом человеке присутствуют, я их вам балансирую и поднимаю. Также есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал там для взрослых, там нужна практика, там нужна осознанность. И, конечно, есть еще ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле, в бизнесе, в сфере каких-либо услуг, вот такой тоже ритуал имеется. Стоимость сейчас ритуалов 3000 рублей. Если приобретаете 3 ритуала, то в подарок идет консультация, как стать магом и творцом своей реальности. Как силой мысли приобретать, привлекать в свою жизнь все желаемое. Также эта консультация, если не нужны ритуалы, стоит 2000 рублей. Ну и сейчас у меня создан курс на колоде Таро Уэйт. Это базовая колода, обучающий курс. Там вышло 47 видео. Приобретайте. Стоимость всего 3000 рублей. Спокойно обучаетесь. Я вам скидываю в WhatsApp полностью весь курс. И вы, когда у вас есть свободное время, занимаетесь. Нужна будет поддержка. Я также далее веду, помогаю. Вот. Так что, если что, приобретайте, не пожалеете. Ну и все мои ссылочки в описании под видео. Заходите туда, там и телеграм-канал, и Дзен, и Рутуб, и YouTube, второй мой канал, да, Таро для вас. Заходите, подписывайтесь, смотрите, там всегда новые какие-то видео на расклады я делаю. Ну и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. Давайте посмотрим, что у вас тут гремит, стучит. Посмотрим. Гремит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог ступает. Так, гремит. Какой-то мужчина здесь гремит. Между вами сейчас ничего нет. Но мужчина как-то может наблюдать за вами через интернет-пространство уже. По тузу мечей, я могу сказать, мужчина какой-то, король мечей, может быть, военный, много обучается, много чего тут он прочитал. Какой-то такой рабочий именно литературы я как вижу. Мужчина, который логика, аналитика, все, что связано, работает, все, что связано с техникой, с электроникой, с металлом, с интернет-пространством, может быть, военный, врач, там, что-то такое, юрист. Очень хорошо поставлена речь, может хорошо правильно выражаться. Вот такой мужчина за вами как-то наблюдает. Вы сейчас друг от друга как-то отвернуты, закрыты, не общаетесь. Но вот этот мужчина ворвется в вашу жизнь. Давайте посмотрим. Ну, гремит, загремит, да? Для чего, с чем он идет? Башня. Туз чаш. Ну, во-первых, он как-то резко войдет в вашу жизнь, неожиданно здесь ворвется. На самом деле, как я сказала, с любовью, туз чаш мужчина. Может ворваться как-то на какой-то праздник. Вы можете быть, знаете,
как что-то новое, рождение чего-то нового будете отмечать. Ну вот, допустим, Новый год, да, здесь вы можете быть не одна, с подругами, с родственниками здесь. Будет рождаться что-то новое. Вот этот мужчина неожиданно как-то ворвется в вашу жизнь. Резко и неожиданно. Да. Что здесь еще? Ну, мужчина этот вам по судьбе. Да. Ну, такое впечатление, что вы этого мужчину уже какое-то время ждали или ждете, да. Здесь вот что-то такое здесь с этим связано. Вот. И вот этот мужчина как-то войдет в вашу жизнь, да, на какой-то праздник, скорее всего. Вот. Вы знаете, вы себя с ним почувствуете такой королевой жезлов, женщиной, огонь просто-напросто. Мгм. Да еще и любимой, принцессой чаш. С чем этот мужчина идет? Мужчина идет со стабильными отношениями по четверочке жезлов. Я думаю, этот мужчина идет в вашу жизнь для серьезных отношений. Этот мужчина вам по судьбе. Вот. И вы для него, знаете, как всегда такая молодая, интересная, такая романтичная девушка. Возможно, даже мужчина какой-то вам здесь подарок, что ли, подарит. Да, дар какой-то будет. У кого-то даже может быть в виде недвижимости, четверка жезлов. Ну, либо как предложение такое, давай вместе жить, да, допустим, по четверке жезлов. Но вы будете счастливы и рады. Также он, если у вас есть дети там или внуки, да, он и детям, и внукам здесь какие-то подарочки преподнесет. Вот. Да. Знаете, ну, мужчина стабильный идет для стабильных, для серьезных отношений. Это у вас гремит, мои дорогие. Стучит. Так, здесь исполнение какого-то вашего заветного желания стучит, как по верховной жрице. По верховной жрице тайна, может быть, какая-то вам откроется. Также, если вы, допустим, занимаетесь эзотерикой, то идет какое-то расширение по карте мир, вы выходите на более широкий круг, да, в интернет-пространстве. Будут исполняться какие-то ваши желания, да. Колесо года, карта звезды, какая-то известность, слава, я так прикрою эту карту, да, вот, идет в вашу жизнь, стучит еще. Сейчас. Прорыв у вас стучит. Вы знаете, в мастерстве прорыв, да. У всех по-разному связано, но это связано что-то с работой. Вот знаете, вы откуда-то когда-то ушли и очень сильно сожалели о том, что вы оттуда ушли. Пройдет какое-то время, мои дорогие, и вы будете просто рады, что вы оттуда ушли, рассчитались, или вас уволили даже, да, или вынудили, да, рассчитаться вас, да, какими-то своими там штучками, да. По собственному желанию вам пришлось рассчитаться, уйти. Говорят, вы полностью обнулитесь от этого, но дело в том, что вас ждет какой-то новый прорыв в новой работе именно, да, и вы там будете мастером, понимаете? Если верховные жрицы вы, то у вас идет еще улучшение мастерства, да, карта звезды, опять же, известность, карта мир, интернета, да, и звезда, также расстояние. Здесь какая-то большая известность идет у вас на весь мир, да, по колесу года, по колесу фортуны, но это вот, знаете, в течение года это может произойти. Также
конечно же, завершающий аркан, 21 мир, нам об этом говорит. Вы, как известно, будете на целый мир. Если даже, допустим, вы не занимаетесь ни эзотерикой, ничем, но здесь говорят, вот откуда-то вы ушли, но у вас идет прорыв в чем-то своем новом. Карта Солнца, туз жезлов, рыцарь Пентаклей. Это карта мастерства. Понимаете? Вы долгое время сожалели о том, что вам пришлось откуда-то уйти. Говорят, не сожалейте, может быть, вот-вот уйдете, либо собираетесь уходить. Говорят, в новом, вот обнуление, в новом у вас намного лучше все пойдет. И в новом, и, возможно, вас больше кто узнает здесь, да, люди узнают, и славу кто-то, может быть, приобретет здесь. Известность какую-то, кто-то в широких кругах, кто-то в малых, но здесь идет именно про это. Далее я здесь вижу прорыв, и денежный прорыв может быть здесь. Ну, больше я как вижу, что в мастерстве прорыв такой большой. По карте Солнца это тоже как звезда, это слава. Также, может быть, вы какой-то свет будете нести в мир, да, вот. Как-то так. Это у вас, мои хорошие, стучит. Больше как с работой связано. Так, на пороге стоит. После длительной какой-то паузы в вашей жизни, 4 мечей, также это связано с финансами, именно стагнация была в денежном, в деньгах была какая-то заморозка, как знаете, замороженные счета, замороженное что-то с деньгами. Денежный канал был закрыт, запечатан, закупорен, и денег вообще не было у вас совсем. Здесь говорят, начнется. Сначала вы даже будете как-то зажимать, бояться, вдруг потеряется, но у вас денег будет очень много, даже излишки будут, говорят карты. И по 10 пентаклей здесь идет изобилие. Изобилие в вашу жизнь уже спешит. На пороге уже стоит ваше изобилие. Изобилие. Здесь в прошлом, сейчас. Какая-то женщина позавидовала вам, и она сделала на вас магическое воздействие, чтобы у вас не было, ну это карты прошлого говорят, будет идти обратка резко какой-то женщине за зависть, ну в общем она здесь пожелала, чтобы у вас ничего не было, ни мужчин, чтобы не было, ни денег, ни средств к существованию, в общем, потому у вас и были заморожены здесь все счета, потому что здесь на вас делалось по дьяволу магическое воздействие, и вы вот так вот руками, что такое, почему ничего не складывается, почему ничего не получается. Эмоции были просто, ну вот на эмоциональном днище вы были, да. Это была магия, на вас легла магия, 7 чаш, это тоже магическая карта, да. Здесь может быть какой-то мужчина был в прошлом, и мужчина вас не выбрал. Либо, может быть, муж ушел к другой, да, здесь про это, на какую-то другую женщину посмотрел. Это также может быть его мама, которая здесь позавидовала вашему чему-то. Свекровь, допустим. Она может быть как и бывшая здесь свекровь также. Но это потому что из прошлого, в прошлом. Почему у вас была стагнация в жизни? Потому что было магическое воздействие, чтобы ваши мечты не осуществлялись. Понимаете, 3 жезлов – это карта желаний, карта исполнения желаний. Да, вот здесь девушка загадывает желание. И на это ложится дьявол
и чтобы вот так вы вот так за голову хватались, чтобы у вас ничего не было. Ни денег, ни мужчины, ничего и никого. И здесь, говорят, будет лететь обратка этой женщине, которая вот в прошлом по шестерке чаш, которая позавидовала вашему счастью здесь, понимаете? Развела, возможно, здесь магия между королем и королевой Пентаклей. Видите? Семерка чаш. Здесь что-то там, иллюзии какие-то, магическое воздействие было. Вот. Потому что она сама хотела этого мужчину, у нее были чувства, да, она смотрела со стороны на ваше счастье и завидовала. Вот говорят, этой женщине летит обратка, а вы, наоборот, будете входить в какие-то партнерские отношения, говорят, и по справедливости. Но также, говорит, здесь сначала по справедливости вы войдете в фазу денежную какую-то, а именно деньги будут в вашей жизни накапливаться. Тут мешки, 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 кругом мешки у вас с деньгами, девочки. И говорят это по правосудию, по справедливости. Это у вас на пороге уже стоит. Так, дверь открывает. Угу. Угу. Ну, восьмерка пентаклей – это карта работы. Работа, иерофант и двойка чаш. Какие-то, может быть, заключения каких-то контрактов, договоров, да, здесь про это. Учитель, может быть, вы чему-то обучаете людей, здесь также про это. Также вы любите свою работу, да, с любовью вкладываетесь в эту работу. Восьмерка пентаклей, иерофант и двойка чаш. Также заключение договоров здесь каких-то может быть, да, да. Здесь ваша мудрость кому-то может помогать. Вы можете здесь людям оказывать какую-то помощь. Да. Так. Сейчас. Угу. Да, я поняла. Ну, дело в том, что здесь больше как с работой также связано. Вы здесь императрица, это может бизнес какой-то, какая-то помощь, взаимовыручка, взаимопомощь по двойке чаш. Здесь людям, которые попали в какие-то сложные, затруднительные ситуации. Вот. И вы будете их выводить и помогать им в этих сложных ситуациях. И благодаря этому выход идет в иерофанта, в заработки, также в деньги. Здесь больше как с работой больше связано. Но говорится о том, что ваша помощь, она нужна кому-то. Нужна. Люди хотят... Даже здесь какая-то борьба конкурентная. Ну, не то, что конкурентная. За то, чтобы вы помогли, да, может быть, даже какая-то очередь образовываться из людей, которые, ну, хотят попасть к вам на прием, допустим, да, вот. Здесь про это говорится. Но людям нужна вроде как ваша помощь, вот. Вы помогаете им выходить в свою силу, да. И в этом вас ждет удача, императрица, шестерка жезлов и карта девятка пентаклей. Благодаря этому в вашу жизнь идут заработки большие, хорошие и победа. Победа. Относитесь здесь с любовью к своей работе, да, хотя здесь и так это видно. Может быть, вы учитель, да, чему-то учите, обучаете по иерофанту, да, может, какие-то духовные знания даете, но здесь именно про это говорится. Работа какая-то, у кого-то духовные знания также даете людям, заключаете контракты, помогаете людям и выводите людей вот из из трансформационных таких состояний, карта трансформации, пятерка пентаклей, тяжелые трансформации, в состояние своей силы, чтобы люди уже чувствовали, что они на все способны и все могут достичь. Это у вас дверь открывает. Ну и последняя, на порог вступает, что у вас?
Ну, здесь на порог вступает мужчина. Я больше даже докладывать здесь ничего не буду. Мужчина на порог вступает в вашу жизнь. Влюбленный мужчина, готовый взять за вас ответственность. Он будущий ваш император. Мужчина, король чаш, любящий вас мужчина для семьи по любви. Для кого актуально дети, рождение детей, рождение ребенка, совместного ребенка, да. Мужчина, который будет вас любить, оберегать и возьмет за вас ответственность. Император. Мужчина, который будет вас очень сильно любить. Да, это уже на порог ступает, мои дорогие. Вот. Интересно. Все-таки доложу. Вот эта карта и вышла. Уходят из вашей жизни, говорят, какие-то страхи, разочарования. Полностью вы входите в своего мага. Здесь у кого-то будет борьба, либо, знаете, да, за ваше сердце. Может даже два мужчины за вас биться здесь. Но я все-таки здесь вижу, что вот который любящий вас мужчина будет достоин вас. Понимаете? Вот. Ну-ка. Какой-то останется в одиночестве и в отшельнике, и в луне, в десятке жезлов. Но здесь вот этот мужчина, король чаш, император, это как одно лицо. Вот для меня это как один и тот же человек, который будет вас любить. Да, но он будет такой прямо с напором где-то, с любовью, но с напором именно входить в вашу жизнь. Вот. Будет какая-то еще конкуренция, будет еще один мужчина. Но этот мужчина может быть из прошлого. У вас с ним уже закончены отношения, потому что по десятке мечей, понимаете? Вот. Но мужчина тут, может быть, что-то осознает в одиночестве, поймет, что вы его любимая женщина. Но такое впечатление, что уже будет поздно. Да, да, это из прошлого мужчина. Вы к нему уже холодны. Да, да. Вы возьмете шанс на новую любовь с новым человеком, и по умеренности уже это на длительный срок. Ну, не говорится навсегда, понимаете, с новым человеком. А вот который был в прошлом, вот взгляд в прошлое, вы все заморозите, вы не хотите быть с человеком, который из прошлого. Да. Вот. Новый человек, туз пентаклей, колесница, карта влюбленные. Вы выбираете нового, любящего, надолго, по умеренности. Вот что у вас уже на порог ступает. Так, советы. Всю колоду я выбрала. Не будем больше другую брать. Давайте уже советы еще посмотрим. От Вселенной. От Крайона. Ангелы стихий. От высших сил, ангелов-хранителей и предков вашего рода. Так, Вселенная вам тут говорит ожидание. Время еще не пришло, детали пока неизвестны. Крайон. Игры разума. Игры разума. Кто в теме, тут знает, да? В чем игры этого разума? Сегодня не об этом расклад, да, потому что кто желает, переходите на другой канал Таро для вас. Вот вчера была вот именно по теме именно той самой игр разума. Здесь же я могу вам сказать, что пока вы ожидаете, не надо заигрываться вот в эти игры разума, уводить себя в какие-то страдания и страхи.
Ангел стихий вам говорит различие. Ангел облаков. Небо принимает все облака. Высшая сила говорит вам люби. Миролюбие подразумевает отвагу в любви и бесстрашие перед взаимоотношениями. Ангел-хранитель говорит вам расслабься. В моменты напряжения и внутренней борьбы ты остаешься глух к голосу небес. Позволь себе расслабиться, чтобы услышать наш зов в трудную минуту. И предки рода говорят вам доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Вот такой сегодня получился у меня для вас расклад. Я вас благодарю за все лайки, за все комментарии, за помощь на развитие канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется. Ну и, конечно же, взаимной вам любви. До свидания.